50 килограмм у девушки стрём или норм? Это жирно для меня. Жирно? Она меня, посмотрите, я сам 30 килограмм вешу. А в идеале сколько? 87. Прям самый четкий, знаете, у меня бывшая 87 была. Я 87? так любил. Да, я её сильно так любил, блин. Но она на 1 килограмм похудела, и мне пришлось расстаться. Если девушка весит 50 килограмм, это норм или стрём? Стрём. Стрём? Стрём. Почему стрём? Слишком жирная. Да. Вы бы встречались с девушкой, которая весит 50 килограмм? Нет, нет. Слишком мало. Вы честно сказали, Да не, просто мало. мало или много? Мало, мало. А вы бы встречались с девушкой 50 килограмм? Ну нет, нет. Нет, почему? Ну, не знаю, нет. Сейчас, секунду. Да. Подожди.